Если есть немного времени, денег и желания, то вам обязательно нужно съездить в Болгарию. Вполне себе бюджетный отдых вам обеспечен. А если вы не тюлень, который сутками валяется на пляже, и не утратили чувство любопытства, то вам с нами по пути. Поехали! Сегодня я предлагаю прокатиться в центр страны. Многие накатали маршрут в город через Шипку, и там действительно есть на что посмотреть. Но буквально в нескольких километрах оттуда есть своеобразная вишенка на торте – призрак коммунизма на Балканах. Да что там призрак? На высоте почти 1,5 километров над уровнем моря в сердце Болгарии приземлилась огромная летающая тарелка. Что это такое на самом деле? Туда и направимся узнать. Для этого мне надо было преодолеть чуть менее 600 километров и 10 часов пути. Если вы житель более северных районов, то скажу следующее. Поверьте, от Одессы до границы вас ждет дорога ничуть не хуже европейской, без единой ямки. О расходах на поездку расскажу в конце сюжета, а пока о том, как лучше проехать от границы. Google Maps предлагает вам несколько вариантов, но по итогу их два. Через Румынию и паромную переправу Кэлэраш-Силистра или через Румынию и мост Джуджу-Русе. По времени и километражу разница невелика, но нюансы есть. Если вы выберете паром, то приготовьтесь заплатить за автомобиль 10 евро. Сюда же включены пассажиры. И учтите, что ночью паромы не ходят. Время в пути занимает примерно 15 минут. Если решите ехать через мост, то приготовьте 3 евро. Я лично разок съездил на пароме чисто из любопытства, после чего предпочитаю мост. Им явно быстрее и дешевле. В Габрово советую остановиться на ночлег, чтобы у вас был полный световой день на осмотр Шипки и Бузулуджи. Ссылка на квартиру под видео. Говорят, не каждого Бузулуджи подпускает к себе. Если верить этому, то она нас точно не хотела видеть. Ползти 13 километров по давно не видевшей ремонта дороги по горному лесу в сплошном тумане не самое лучшее занятие. Партизанскими тропами медленно продвигаемся. Но даже теряясь в тумане, это гигантское строение поражает воображение. Зрелище реально постапокалиптическое, особенно говорят внутри. Внутрь, к сожалению, мы не попали, поскольку перед входом заваренными решетками в палец толщиной прохаживался охранник.
В настоящий момент все бывшие дыры, через которые проникали наиболее отчаянные головы, заделаны, но в интернете полно снимков, как там все выглядит. Кстати, под названием «Самые красивые заброшенные места в мире» этот памятник фигурирует под номером 25. Это самая знаменитая заброшка Восточной Европы, хотя о ней знают далеко не все. Здание было построено в 1981 году болгарскими коммунистами в честь 90-летия болгарской компартии. Кто ж знал, что не пройдет и 10 лет, как от былой роскоши не останется и следа. Здание полностью разграблено. Тут все как при обещанном коммунизме, бесплатно. Ни за парковку, ни за хождение вокруг никто за вами не погонится и денег с вас не возьмут. Ранее над главным входом кто-то начертал «Forget your past» – «Забудьте свое прошлое». Кстати, на вершине пилона были установлены осветительные приборы мощностью 150 киловатт. И свет от них, как утверждают старожилы, ночью можно было увидеть с румынского берега Дуная и даже в ясную погоду с Эгейского моря. Впрочем, если вспомнить школьную программу и радиус Земли, то с учетом расстояния по прямой до Румынии в 100 километров и до Эгейского моря в 200 километров, начинаешь сомневаться в адекватности собеседников. Думаю, этот объект заслуживает того, чтобы съездить и полюбоваться на него собственными глазами. Теперь о расходах. На бензин туда-обратно ушло примерно 100 евро. Одна ночевка в Габрово, двухспальная квартира на берегу горной речки, обошлась в 31 евро. Ссылка на нее под видео. 50 евро ушло на виньетки, зеленую карту и медстраховку. 6 евро оставили на шибки. Ездили вчетвером. Таким образом, день без питания обошелся нам по 23 евро. Я считаю, что это очень бюджетный результат. В следующем сюжете расскажу вам о том, что можно посмотреть по Черноморскому побережью Болгарии. Как сделать так, чтобы и на море поплескаться, и увидеть много интересного. Поверьте, скучать вам не придется. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комменты и свои впечатления, если вы были в тех местах. Ведь все, что мы рассказываем, кому-то обязательно пригодится в планировании своего путешествия.